22 августа – День российского флага. Государственный флаг – это символ самостоятельности государства. На государственном флаге три цветные полосы. Белый цвет обозначает мир и чистоту совести. Синий цвет обозначает небо и правду. Красный цвет обозначает отвагу, мужество. Белые березы, белые снега, белые на небе тают облака, белые туманы и цветущий сад, журавли над нами, белые летят, как красив белый цвет, лучший цвета в мире нет, он для родины моей всех мирей. Синие озера, цепи синих гор, растерился в поле васильков ковер. Солнышко сияет в синих небесах, и у россиянок синие глаза. Как красив синий цвет, лучший цвета в мире нет, он для родины моей всех милей. Красная рябина под окном растет, в красном сарафане девочка идет, а зимою белой, ну-ка посмотри, красные на ветках птицы-снегири. Как красив красный цвет, лучший цвета в мире нет, он для родины моей всех милей. Разноцветный флаг России, белый, синий, красный цвет. Самый для меня красивый, краше флага в мире нет. Честь и правда в этом флаге, кровь пролитая в бою. Смелость, доблесть и отвага, вера в родину мою. Смелость, доблесть и отвага, вера в родину мою. Три полоски флага – это неспроста. Белая полоска – мир и чистота. Синяя полоска – это цвет небес. Куполов нарядных, радостей, чудес. Красная полоска – подвиги солдат, что свою отчизну от врагов хранят. Он страны великой – самый главный знак. Доблестный трехцветный наш российский флаг!